Слушай, у нас камни есть. Блядь. А в древних камнях пошили. По острове засыпали. Мальчик, назад везут. Буду. Без камней там. Тут песочек будет. Ну давайте уже смотрите. Он не может пожить. Да, молодец. Да, я сделал. Ты снимаешь? Сядь, дай сделал. И нажги. Вот спички потом отдай. Вау, прикольная видюха. Вау, отпад. Давай. Круто, неплохая игра. Сейчас железо. А потом потушим. А давай потом потушим, посмотрим, что с железа будет. Давай. Ничего не будет. Будет. Ты куда кладешь? Кирыч, надо под нее класть, под нее. Кирыч, ты что, реально придурок, что ли? Я нихуя не зажгу, она мокрая, наверное. Она сухая. Да конец ты подожди, дурак. Еще клади. Сейчас. Подожди. Она сейчас прогорит, даун. Даун, блядь. Ты потушил это, Я не потушил, дурак. Блядь. Не ложи бутылку. Что это железно? Вот это сверху подложи. Зубат. Костер! Костер это хрень какая-то. Уголь тут ничего не сделал. Блядь! Вы реально конченые, ребят. Душить? Не надо душить. Это тоже бумага. Блядь, сейчас вам... Да, Толя.